двигайся, еврейчики! Открыли сионистский клуб. А ты все ходишь в телогречке. И, как всегда, со мною груб. А в ихнем клубе что не мэн, то все культурный джентльмен. Хочу я, Ваня, тоже в жизни перемен. Не берите, Зинуха, душу мне. Мы тоже чай не без лица. А в ихнем клубе что за кушанье? А? Без водки пресная маца. А мы такие молодцы, папа можем мазать без мацы. На кой тебе сдались эти молодцы? Ой, Вань, душа моя изранена, в ней проявляется азарт. Ведь магазины в их Израиле прям как в райцентре наш базар. Я так хочу увидеть, Вань, хотя бы какой-нибудь Тайвань, а то вокруг все пьянь да рвань, обидно, Вань. Ты, божий дар, не путайся водкою. Вот как вернется коммунизм, так сразу станешь патриоткою, забудешь ихний сионизм. А то ж ты, мать родную зим, продашь за ихний апельсин, ишь потянула в сионистский магазин. Ох, надоело жить в Рязани-то. Ну чё ты, Ваня, не еврей? А может сделать в Рязани-то? Я бы привыкла ей же ей. Всего делов-то 5 минут, потом повир, потом сохнут, а тем, кто остается тут, сплошной капут. Делов-то 5 минут, потом овир, потом сохнут, а тем, кто остается тут, сплошной капут.